Страшная правда о кроликах. Многие, когда смотрят на кролика, умиляются и невольно появляется желание завести себе ушастого. Но прежде чем бежать за крольчаком, знайте одну простую истину. Вы будете жить в говне. Да-да, в прямом смысле этого слова. Особенно, если животное будет на свободном выгуле. Кролики очень много какают. У них есть обкатанная система жевать и какать. К сожалению, не всем удается приручить кролика к лотку, поэтому будьте готовы убирать за ним каждый день. И да, еще сено будет валяться везде и всюду.